Вот о звуках я сейчас вернусь немножко назад. Вот когда вы чихаете, вам хорошо становится? Приятно? Это тянущее чих-то. Если вы еще табачком нюхательного и раз 15-20 чихнете, вам хорошо становится. Не от табачка, а от чиха. Это тоже, когда вы заболеваете, начинается чихание. А чихание инициирует нисходящий поток, врачующий поток. Вы поняли, о чем речь? Кашель – это уже хреново. А вот то, что наверху, вот вначале-то с носа начинается, да, вот чихайте, вот не надо ничего, напротив берите ватку с чесночком, чеснок проткните, вот для ушей эти есть штучки, чистить уши, вы в хороший чеснок и туда повдыхайте, когда начинаются вот эти вот самые, нехорошие явления в носу, чтобы дальше не пошло, начихайтесь вдоволь. Понятно? Вот вдоволь просто. Оттянитесь. Поток пойдет и все уврачует. Поняли? Я вам небольшие такие примеры привожу, которые инициируют врачевание свыше. Ясно? Попробуйте. Как рукой снимет. Начихаетесь с удовольствием. Вот не зря же в деревнях вот очень часто нюхают табак. Вот я смотрю, женщины все время табак нюхают. Они вот работают, что-то делают, вот, понюхали табак, чихнули и сильнее работают. Вот, интенсивнее. Я заметил. Меня все время удивляло, вот, что они нюхают. А нюхают для того, чтобы прочихаться и энергии, подпитку получить. Вот и все. Это не наркомания, это издревле известный способ, наверное. Они же не понимали, что поток там идет и сила от Господа приходит, а просто таким интуитивным путем попробовали. Оказывается, легче работать, когда чихается хорошо. Понятно? И выздоровеешь скорее, если заболел. А мы сразу, чихаю, надо заливать нос какой-то дрянью, чтобы чиха не было. Чихайте! На все. Только в маске, если в транспорте. Вот. Понятно? Что, открытие, что ли, я для вас сделал? Нет, вы же знали, да? Вот, видите, вспомнили, хорошо забытые. Я когда-то где-то об этом говорил уже. Так что, если вы меня внимательно слушали, наверное, в памяти это у вас отложилось. Это не может пропасть. Это очень важный момент, оздоровительный момент.